Твое ставление до людей с инвалидностью? Обычное, такое же, как к обычному человеку, потому что огромное количество військовых, которым я допомагаю, есть ребята бесконечности, которым там некоторым и протезирование проплачивал и так далее, были моменты. Вот э, заметил такую тенденцию, что эти люди не очень хорошо воспринимают тогда, когда ты относишься к ним снисходительно, с какой-то жалостью и типа пытаешься их как-то пожалеть, им это не нравится. Они хотят э, чувствовать себя таким же обычным человеком, как и были до того, как произошла какая-либо ситуация, когда они стали инвалидами. Поэтому, э, ну, типа, стараюсь относиться как к обычным людям точно так же, типа, ну... Это окей, типа, это норма. Доброе, что потребно детям пояснювати, кто это такие. И если так, то каким чином? Даже, честно говоря, это сложный вопрос. Это, наверное, надо пообщаться более с компетентным человеком. Показывать со стороны примера, надо показывать примером, не нужно рассказывать. Рассказывать это, говорить это одно, делать это совсем другое.